Водоемы Полярного Урала привлекают туристов живописными видами и возможностью богатого улова. В озерах и реках водятся хариус, таймень, пыжьян, сырок и щука. Южная часть Полярного Урала покрыта таежными лесами. В основном они состоят из лиственницы и ели, на равнинах – из пихты и березы. Земля, стволы и ветви деревьев покрыты мхами. Из-за большой влажности и темноты леса часто встречаются болота. Возле них растет черника, голубика и морожка.